Я пришел к старику Берберу, что худ и сед, разрешить вопросы, которыми я терзаю. Я гляжу, мой друг, сквозь тебя бьет горячий свет. Так вот ты ему не хозяин. Бойся мутной воды и наград за свои труды. Будь защитником розе, голубю, дракону. Видишь, люди вокруг тебя громоздят ады. Покажи им, что может быть по-другому. Помни, что ни чужой войны, ни дурной молвы, ни злой немочи, ни насытной, будто волчица, ничего страшнее тюрьмы твоей головы никогда с тобой не случится.